Давайте посмотрим, что в вашу жизнь стучит, гремит и так далее. Это расклад примерно на месяц. Думайте только о себе, загадывайте себя. Стучит, гремит, дверь откроет на сердце. Тут сердце, сердце успокоит. Стучит. Король. Мужчина ответственный, мужчина надежный, мужчина стабильный, мужчина знающий, что хочет, но мужчина, который, возможно, сейчас не с вами. Мужчина, возможно, сейчас в отстранении, возможно, не общение, некая раздражительность есть, в каких-то страданиях, переживаниях без вас, но мужчина здесь проявится к вам. Мужчина хочет быть с вами, но сейчас как бы собирается с мыслями, как это сделать, как заявить о себе. Гремит. Скажем так, не сдавайте своих позиций, если что-то надумали, делайте, не отступайте от своего принципа, и вы получите то, что хотите. Следуйте своим желаниям и принципам, и правилам. Не отступайте. Если у вас есть какие-то правила, соблюдайте их. Если вы в любви имеете какие-то, здесь больше касательно любовной сферы, если в любви у вас есть свои правила, как они должны быть, как вы видите любовь, то именно этому и следуйте. Не поддавайтесь каким-то искушениям. Делать ненужное. Дверь откроет. Что-то прояснится в вашей жизни. То, что было неясное, станет ясным, и вы об этом узнаете. Причем информация, которую вы узнаете, принесет вам максимум удовлетворения. Возможно, здесь что-то связано с финансами, да. Вы получите хорошие результаты. Что вы ждете по финансам, к вам идет. Что-то прояснится с финансами. Если застой был, почему было, либо что-то ждали, получите. В общем, любое. На сердце. Что на сердце? А на сердце, да, все-таки немножко какие-то финансовые затруднения. Может быть, кто-то и в поиске новой работы, либо хочет уйти с нынешней работы. И здесь немножко затяжная какая-то ситуация, но она разрешится. Вопрос финансов у вас однозначно решаемый. Под сердцем ожидание какого-то чуда. Что-то вам хочется начать, но вы еще не поймете, что хотите. Хотите как-то легкости, необремененности, хочется вообще, знаете, как просто подурачиться, и у вас это будет. Тут идет какое-то такое приятное времяпровождение, довольное чем-то будете. И сердце успокоит, все в ваших руках. Сердце успокоит. Что конкретно успокоит? Будете чем-то довольна. Ваша женская душа будет довольна, удовлетворена. Здесь то, что вам дается с трудом и не хочется делать, вы это получите. Здесь, скажем так, есть мужчина, который придет в вашу жизнь. Плюс ваши ожидания, которые были по этому мужчине, они были не напрасны. Здесь человеку без вас плохо. Человек осознал, что хочет быть с вами. Человеку не хватает вас. Это вот как раз тот, который и стучит. И человек здесь придет. Но, знаете, как ему дайте время понять, что нужно сделать и как себя проявить. Здесь человек однозначно проявится. Человек не глупый и для себя принял решение: я хочу быть с ней. И причем решение у него это осознанного взрослого человека. Здесь заявится: человек вас любит.